Здравствуйте. Здравствуйте. Будьте добры. Все хорошо. Здорово. Спасибо. Да. Хорошо, да? arkadaşlar. Herkese Rusya'dan selamlar. Bugün bu zor şartlarda bile biz videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Ve şu an Rusya Federasyonu Petersburg'da bulunan koronavirüsü mücadele merkezlerinden birindeyiz. Gördüğünüz gibi burası çok yoğun. Her gün binlerce arama geliyor. Ve bu call center merkezi koronavirüsünden dolayı çok zor ve kötü şartlarda kalmış olan engelli ve yaşlı insanlara yardımcı oluyor. Bugün sizlere bu buranın nasıl çalıştığını göstermek isteriz. <laughs> Итак, прямо сейчас мы находимся с вами в центре координационного штаба по работе горячей линии. Как вы видите, большое количество сотрудников задействовано. Работа кипит. Данная горячая линия работает 24 на 7. И сейчас мы хотели бы познакомить вас с инициатором идеи. Хочу вам представить Марию Киселеву. Она более подробно расскажет вам о нашей инициативе. В мы узнали о том, что коронавирус начинает распространяться очень быстро. Мы подумали и предложили, почему бы нам э, на наших мощностях не сделать собственный колл-центр, именно общероссийский, чтобы помогать всем гражданам во всех регионах. Данную идею э, поддержал наш руководитель, директор фонда Росконгресса Александр Стулев. И э, мы им очень благодарны, что мы можем сделать общественно полезное дело. Стараемся максимально быстро обрабатывать звонки, потому что сейчас уже э, в день мы принимаем более 6 тысяч звонков, и мы понимаем, что в ближайшее время эти звонки будут только расти. Поэтому мы сейчас э, также увеличиваем штат операторов колл-центра, работая в трех городах Санкт-Петербург, Москва и Владивосток. Мы уверены, что мы все вместе справимся и э, поможем всем, кто к нам обратится, сделаем максимально возможно для того, чтобы и как-то проконсультироваться, и помочь. Звонок очень важен, и они потом после смены все обмениваются опытом новым и очень переживают за каждого звонящего. Мы хотели бы поблагодарить вас за успешную организацию работы данного штаба. Мы уверены, что данная поддержка будет важна для всех граждан России. Ve aktif bir şekilde sosyal sorumluluklarını hissettikleri için yardımcı olmaya çalışıyorlar. Rusya'nın her şehrinde binlerce gönüllü çalışıyor ve bu insanlara gıda, ilaç ve başka nelere ihtiyaçları varsa onların ulaşmasını sağlıyorlar. Давайте же сейчас пообщаемся с нашими героями и узнаем, что они думают о существовании такой платформы. Очень здорово, когда можно зайти в систему, увидеть заявку, которую ты сделал и увидеть, что она действительно. Отработано. Волонтеры прикладывают фотоотчет, прикладывают чеки. Потом очень здорово получить какой-нибудь звонок от доброй бабушки из города Саратова о том, что волонтер Лена и Даша пришли, принесли необходимые лекарства и продукты. И мы это стараемся сразу ребятам отправлять. Радуйтесь. И бабушка, которая вам позвонила из Саратова, она вам передает большой привет и желает здоровья и счастья. И самое главное, здоровья побольше в борьбе с, со всеми ненастными событиями. Это мотивирует, работать спокойно отвечать и пытаться искренне помочь человеку, который звонит. Какие у вас личные впечатления сложились за первые дни работы колл-центра? Во-первых, все понимают, что делаем важное дело. Во-вторых, очень круто, что есть обратная связь от тех, кому мы помогли. Люди звонят с благодарностями. Люди благодарны и нам, и волонтерам, которые отрабатывают их заявки. Вот это действительно воодушевляет операционный штаб по координации помощи. Меня зовут Дмитрий. Чем могу вам помочь? Да, и если у вас будут какие-то уточнения или вопросы по вашей заявке, пожалуйста, свяжитесь с нами еще раз по этому же номеру. И вот по этому номеру заявки вам оператор уточнит ее статус. Да, спасибо вам большое за звонок и здоровья вам и вашей сестре. В нынешней простой ситуации очень здорово, что у пожилых людей есть возможность оперативно получить помощь. У нас и у наших коллег есть возможность им помочь